أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. В своей предыдущей проповеди я рассказывал о том, как из-за зависти и нарушения обещаний иудеями была сформирована армия неверных, которая должна была напасть на мусульман и уничтожить их. Более подробные исторические факты об этом следующие. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил Сулайта и Суфьяна бин Ауфа Аслами разведать обстановку и готовность армии неверных к нападению. Они оба отправились туда и добрались до местности под названием Бейза. Бейза — это равнина между Меккой и Мединой, которая находится за пределами местности под названием Зуль-Хулайфа. Эта местность находится в 6-7 милях от Медины. Говоря коротко, конное войско Абу Суфьяна заметило их, и они оба обрели мученическую смерть в неравном бою с ними. Их тела привезли к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и их похоронили в одной могиле. Написано, что когда было принято решение вырыть ров, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, был верхом на коне, и рядом с ним было много мухаджиров, переселенцев и ансаров-помощников. Он искал место для расположения своего войска. Наиболее подходящим решением было вырыть широкий ров от Мазаз до Зубаб и Ратач, таким образом, чтобы гора Силах защищала войско мусульман сзади. Мазаз — это местность в Медине, которая расположена недалеко от горы Силах. Зубаб — название горы, расположенной недалеко от Медины. Ратач — название одной из крепостей Медины. Эта крепость принадлежала иудеям Медины. Также говорится, что Ратач — это небольшая гора, которая находится в восточной части горы Зубаб. В этот же день мусульмане начали рыть ров. Мусульмане получили от племени Бану Курайза все необходимые для рытья рва инструменты во временное пользование. Они взяли мотыги, лопаты, топоры и так далее. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, поручил вырыть разные части рва отдельным группам. Он разделил сподвижников на группы из 10 человек и выделил каждой группе по участку около 40 метров. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, лично принимал участие в рытье рва. Он сам лично носил мешки с песком на своей спине до такой степени, что его спина и живот были полностью покрыты пылью. Те мусульмане, которые первыми заканчивали свою работу, помогали другим, и это продолжалось до тех пор, пока ров не был полностью вырыт. Это не означало, что работа закончилась и можно отдохнуть. Те, кто пораньше заканчивали свою работу, помогали остальным своим товарищам. Ни один мусульманин не остался позади от рытья этого оборонительного рва. Когда Хазрат Абу Бакр и Хазрат Умар, да будет доволен ими Аллах, не могли найти ведер, они быстро носили землю в своих накидках. Хазрат Мирза Башир Ахмад подробно написал об этом следующее. Такой большой армии было трудно сохранить свои передвижения в тайне. Кроме того, разведка посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, также была очень хорошо организована.
Таким образом, как только армия курайшитов покинула Мекку, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, получил сообщение об этом. После чего он собрал сподвижников и попросил у них совета относительно этого. На этой встрече также присутствовал его искренний сподвижник из Персии по имени Салман Фарси, да будет доволен им Аллах. Поскольку Салман Фарси был сведущ в неарабской стратегии войны, Хузур поясняет, то есть он не был знаком с неарабским методом ведения войны, он предложил вырыть длинный и широкий ров вокруг той части Медины, которая была небезопасной, чтобы защитить себя. Идея оборонительного рва была новой концепцией для арабов, но узнав, что этот метод ведения военных действий распространен среди неарабского мира, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, принял это предложение. В своей предыдущей проповеди я уже говорил о том, что Всевышний Аллах в Откровении посланнику Аллаху, мир ему и благословение Аллаха, также явил, что этот метод является правильным. Далее Хазрат Мирза Башир Ахмад написал: «Город Медина был в некоторой степени защищен с 3 сторон благодаря стенам из-за непрерывной череды домов, густым деревьям и большим камням. Эти стороны были защищены от внезапного нападения армии курайшитов. Враг мог напасть на Медину только со стороны Сирии. По этой причине посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, приказал вырыть ров вдоль незащищенной стороны Медины. Под наблюдением посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, были начерчены границы рва, и он разделил ров на сегменты по 15 футов каждый, после чего он разделил эту работу между группами по 10 сподвижников. При разделе на группы возник дружеский спор о том, к какой группе будет причислен Салман Фарси. Хузур поясняет, каждая группа желала, чтобы Хазрат Салман Фарси был с ними. Будет ли он причислен к мухаджирам, или из-за того, что он прибыл в Медину до появления ислама, он будет считаться частью ансаров? Поскольку Салман Фарси, да будет доволен им Аллах, был автором этой идеи, и несмотря на свой преклонный возраст, он был активным и сильным человеком, обе группы хотели включить его в свой состав. В конце концов, это разногласие было представлено на рассмотрение посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Выслушав аргументы обеих сторон, Хузур поясняет, он выслушал доводы каждого из них, и, улыбнувшись, он сказал: «Салман не принадлежит ни к одной из этих сторон». Хузур поясняет, то есть он не мухаджир и не ансар. Скорее, Салман должен быть причислен к членам моей семьи. С тех пор Салман Фарси удостоился чести называться членом семьи посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Поэтому, после того, как был составлен план рытья рва, сподвижники вышли на поле битвы, одетые как рабочие. Работа по рытью оборонительного рва была нелегкой задачей. Кроме того, было самое холодное время года, из-за чего сподвижникам пришлось переносить серьезные трудности. Более того, поскольку все остальные дела остановились, те люди, которые зарабатывали себе на хлеб ежедневно, а таких людей среди сподвижников было много, Хузур поясняет, все они ежедневно работали, зарабатывая средства для своего пропитания. Они были вынуждены терпеть невзгоды голода и холода. Более того, поскольку у сподвижников не было слуг и рабов, всем им приходилось работать своими руками. В этих группах из 10 человек существовало следующее разделение обязанностей. Когда одни мужчины копали, другие наполняли выкопанной землей камнями корзины, которые они носили на плечах, и разгружали их в другом месте. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, проводил большую часть своего времени возле рва и часто присоединялся к сподвижникам, копая и перенося земляной грунт. Во время рытья оборонительного рва сподвижники, чтобы подбодрить себя, декламировали стихи. Подробно об этом написано следующее. Передаются слов Хазрата Сахаль бин Саада и Хазрата Анаса, что они рыли ров и носили корзины с землей на своих плечах, когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, подошел к ним. Увидев их нелегкий труд и голод, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «О наш Господь! Истинная жизнь – это жизнь будущая. Прости же ансаров и мухаджиров». На это сподвижники отвечали: «Мы из тех, кто поклялся на руке Мухаммада, мир ему и благословение Аллаха, продолжать бороться в джихаде до своего последнего вздоха».
आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारी मुशक्कत और भूख देखी तो फरमाया अल्लाहुम्मा ला ऐशा इल्ला ऐशुल आखिरा फगफिर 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 इंसारा. Передают со слов Хазрата Бара ибн Азиба, да будет доволен им Аллах. Во время нашествия союзных племен в битве у рва я видел, как посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, носил землю из рва, пока его густо поросший волосами живот не покрылся пылью. И я слышал, как, перенося землю, он декламировал слова Ибн Равахи: «О наш Господь! Если бы не Твоя милость, мы бы не последовали прямым путем и не смогли бы подавать милостыню и поклоняться Тебе. О Боже! В то время как Ты привел нас так далеко, даруй нашим сердцам спокойствие в это время невзгод. Если мы столкнемся с врагом, укрепи наши стопы. Ты знаешь, что эти люди восстали против нас, проявляя тиранию и угнетение, и их цель — отвратить нас от нашей веры. Но, о наш Господь, по Твоей милости, наше положение таково, что когда они замышляют план, чтобы отвратить нас от нашей веры, мы заблаговременно отражаем их замысел и отказываемся стать жертвой их смуты». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, повысил свой голос, когда говорил: «Мы заблаговременно отражаем их замысел и отказываемся стать жертвой их смуты». Еще в одном повествовании говорится о том, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, повышал свой голос на последних строках декламируемых им стихотворений. Одним словом, рытье оборонительного рва оказалось тяжелым делом. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вместе со своими сподвижниками принял активное участие в рытье этого оборонительного рва. Он работал мотыгой, откидывал грунт, копал лопатой и носил ведра с грунтом. Однажды он очень сильно устал и присел, после чего он заснул, опершись на камень левым боком. Хазрат Абу Бакр и Хазрат Умар, да будет доволен ими Аллах, встав у его изголовья, жестами показывали людям, чтобы они проходили мимо и не разбудили его. Спустя некоторое время посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, проснулся, быстро встал и спросил: «Почему вы не разбудили меня?» После этого он взял в руки мотыгу и стал копать землю, то есть сразу же принялся за работу. Казалось, что сподвижники забывали о своем горе и невзгодах в присутствии посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и в благословении его молитв. Помимо чтения чистых стихов, они слегка подшучивали друг над другом. Однажды Хазрат Зейд бин Сабит, который в то время был еще в юном возрасте, когда он рыл ров, заснул в нем. Один из его друзей ради шутки спрятал его рабочий инструмент. Проснувшись и не найдя своего рабочего инструмента, он был сильно обеспокоен, в то время как его друзья смеялись над его беспокойством. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, узнал об этом, обратившись к Хазрату Зейду, он сказал: «О, молодой человек, ты спал так сильно, что даже не заметил потерю своего инструмента». Согласно еще одному повествованию, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сам пришел к Хазрат Зейду и с улыбкой на лице сказал ему: «О, крепко спящий!» Тем не менее, при этом он с мудростью исправил эту шутку и спросил: «Кто из вас знает, где инструмент Зейда?» Один из подвижников ответил: «О, посланник Аллаха, его инструмент у меня, это я спрятал его». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Нельзя вызывать беспокойство у мусульманина, пряча его оружие или инструменты». Одним словом, этот оборонительный ров был вырыт мусульманами благодаря их непрерывному и упорному труду днем и ночью, а также благодаря благословению молитв посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Мусульмане вырыли ров и укрепили его. Существует повествование о продолжительности рытья этого оборонительного рва. Повествуется, что этот ров рыли 6, 10, 15, 20 или 30 дней. Большинство приходит к единому мнению о том, что этот ров вырыли за 15 дней или за 1 месяц. Длина этого рва составляла около 5,5 километров, ширина около 8 метров и глубина около 4,5 метров.
Этот длинный ров продолжал свое существование на протяжении многих веков, пока из-за непрерывного потока воды в долине Бадхан он постепенно не исчез. Бадхан – это одна из 3 знаменитых долин Медины. 2 другие долины – это долины Акик и Кина. Часть этого рва была заполнена и использовалась людьми в качестве дороги. Остальная ее часть была заполнена землей из этой долины. Известный историк Медины VI века по хиджре Хафиз ибн Наджар написал: что касается рва, то он существует и в наше время. Однако в настоящее время он принял форму ручья. Стены этого рва разрушены во многих местах, и в нем в большом количестве выросли финиковые пальмы. Еще один писатель IX века по хиджре написал: в настоящее время не осталось и следов этого рва. Хузур поясняет: этот ров просуществовал 600 лет, однако этот писатель IX века по хиджре написал, что не осталось даже следов этого рва. Кроме этого, о том, что его местонахождение можно узнать по ручью, который является частью долины Бадхан. Написано, что эти дни в Медине были наполнены страхом и беспокойством. Лицемеры, воспользовавшись этим моментом, стали ходить по домам в поисках своего оправдания. Однако страсть и энтузиазм сподвижников были очевидны, а дети и женщины стояли рядом с ними, чтобы поддержать и воодушевлять их. Святые супруги посланника Аллаха, да будет доволен ими Аллах, также с решимостью и мужеством стояли рядом с ним в этот час опасности. Поскольку ров был вырыт за пределами Медины, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, большую часть своего времени проводил там. Женщины и дети Медины были перевезены в укрепленные крепости Медины. Хазрат Айша, да будет доволен ею Аллах, иногда приезжала к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и оставалась у него. Хазрат Умми Сальма также оставалась у него на несколько дней. После нее приезжала Хазрат Зайнаб, да будет доволен ею Аллах. Все остальные его супруги находились в укрепленной крепости племени Бану Хариса. Согласно некоторым данным, святые супруги посланника Аллаха, да будет доволен ими Аллах, находились в крепости Насар племени Бану Зурайка. Согласно некоторым другим данным, они оставались в крепости Фаре. Хузур поясняет, это разные повествования. Фаре – это крепость Хазрата Хасана бин Сабита в Медине. Во время рытья рва произошли и некоторые чудеса. Среди этих чудес были описаны следующие события. Повествуется, что когда во время рытья рва сподвижники столкнулись с ее твердой скальной породой, несмотря на все свои усилия, они не смогли пробить ее. Вследствие этого они пришли к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и попросили его о помощи. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, взял кирку и начал бить ею по твердой скальной породе. Таким образом, эта твердая скальная порода от его ударов разрушилась на куски. В одном из повествований говорится о том, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, попросил принести ему сосуд с водой, поплевал на нее, потом вознес мольбу и вылил эту воду на камень. Сподвижники рассказывают: «Клянемся тем, кто отправил его пророком с истиной, камень рассыпался и превратился в песок».
Было еще одно событие, когда посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, была сообщена радостная весть о правителях. Это два разных события. Первое событие было о пролитии воды на камень, а событие, в котором ему была сообщена благая весть о будущих завоеваниях мусульман, следующее. Хазрат Салман Фарси, да будет доволен им Аллах, испытывал трудности с разрушением валуна. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, взял у него кирку и ударил по валуну, отчего полетели искры. После этого посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вознес хвалу Аллаху, и сподвижники последовали его примеру. Затем посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ударил по нему снова, отчего снова полетели искры, и разрушилась часть этого валуна. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, снова вознес хвалу Аллаху, и сподвижники последовали его примеру. А затем то же самое произошло в третий раз, и весь валун разрушился. Хазрат Салман Фарси, да будет доволен им Аллах, спросил посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, который стоял рядом с ним, о свете, который исходил всякий раз, когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ударял по валуну и восхвалял Всевышнего Аллаха. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросил его: «О, Салман, ты тоже видел свет?» На что Хазрат Салман Фарси, да будет доволен им Аллах, ответил, что он действительно видел свет. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «В первый раз, когда появился свет, я увидел замки Хира и Кисра, и Джибрил сказал мне, что мой народ достигнет их. Во второй раз, когда появился свет, я увидел красные замки Рима, и Джибрил сказал мне, что мои люди достигнут их. В третий раз, когда появился свет, мне показали замки Саны, и Джибрил сказал мне, что мои люди достигнут их. Вот такие радостные вести для тебя». После этого все сподвижники сказали: «Хвала Аллаху, это обещание истинное. Всевышний Аллах обещал нам помощь после трудностей». Затем посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, стал описывать Хазрату Салману Фарси, да будет доволен им Аллах, дворцы Персии. Хазрат Салман Фарси, да будет доволен им Аллах, в ответ сказал: «О посланник Аллаха, ты сказал правду, так и есть». Хузур поясняет, то есть Хазрат Салман Фарси, да будет доволен им Аллах, подтвердил все, о чем говорил посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. «Я свидетельствую, что ты посланник Аллаха». Затем посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «О Салман, Всевышний Аллах одарит вас всеми этими победами после меня. Сирия будет завоевана. Ираклий убежит до самого края своего царства. Вы одержите победу над Сирией. Никто не будет спорить и сражаться с вами. Восток будет завоеван. Хосров будет убит, и после него уже не будет никакого Хосрова». Лицемеры смеялись над этим и говорили: «В этой ситуации беспомощности и страха вера мусульман возросла еще больше благодаря этой великой, но, по-видимому, неосуществимой радостной вести». В истории написано, что в такой ситуации беспомощности и страха вера мусульман возросла еще больше благодаря этой великой, но казалось неосуществимой радостной вести. Она стала причиной увеличения благосостояния сподвижников. Однако лицемеры смеялись над ними и говорили: «Мухаммад сообщает вам вести о том, что он видит дворцы Хира и города Хосрова, находясь в Медине, а вы завоюете их, хотя на самом деле вы роете ров ради своей собственной защиты. У вас не хватает сил уйти отсюда даже для того, чтобы справить нужду». В связи с этим Всевышний Аллах в Священном Коране раскрыл состояние лицемеров, изрекая: «И когда говорили лицемеры, и те, в сердцах которых недуг,
Не обещал нам Аллах и посланник Его ничего, кроме обмана. Однако затем они увидели, что спустя несколько лет, во время периода халифата Хазрата Абу Бакра и Хазрата Умара, да будет доволен ими Аллах, все эти города и дворцы были завоеваны мусульманами. И эти беспомощные и голодные верующие унаследовали эти дворцы. Хазрат Салман Фарси, да будет доволен им Аллах, утверждал, что все эти победы он видел своими собственными глазами. Хазрат Мирза Башир Ахмад также описал эти события разрушения камня и чудес следующим образом. В этом состоянии невзгод и трудностей, когда копали ров, был выкопан камень, который было невозможно разбить. Состояние сподвижников было таково, что из-за 3 дней непрерывного голодания они падали в обморок. Не в силах справиться с этой задачей, они наконец предстали перед посланником Аллаха, миром и благословением Аллаха, и заявили: «Есть один камень, который не знает разрушения». В то время посланник Аллаха, миром и благословением Аллаха, также привязал камень к своему животу из-за голода, но он немедленно пошел туда по их просьбе, и, подняв мотыгу, он ударил по камню во имя Аллаха. Когда железо ударило о камень, вылетела искра, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, громко сказал: «Аллаху Акбар! Аллах велик!» Затем он сказал: «Мне были дарованы ключи от Шама, Сирии. Клянусь Аллахом, сейчас я вижу его красные каменные дворцы». Его удар разрушил часть камня. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ударил киркой во 2-й раз во имя Аллаха, в результате чего появилась искра, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Аллаху Акбар! Аллах велик!» Затем он сказал: «На этот раз мне были дарованы ключи от Персии, и я вижу белые дворцы Мадаина». Теперь скала была сильно разрушена. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ударил киркой в 3-й раз, в результате чего появилась еще одна искра, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Аллаху Акбар! Аллах велик!» Затем он сказал: «Теперь мне были дарованы ключи от Йемена, и клянусь Аллахом, сейчас я вижу врата Саны». Наконец, скала была полностью разрушена. В другом повествовании говорится о том, что каждый раз посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, громко восхвалял величие Аллаха, и после того, как сподвижники спрашивали, он рассказывал им свои видения. После того, как эта временная помеха была устранена, сподвижники продолжили свою работу. Такими были видения посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Другими словами, в период этого скорбного времени Аллах Всевышний создал в сподвижниках дух надежды и радости, показав посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, видение будущих побед и процветания мусульман. Однако, по-видимому, в то время обстоятельства были такими трудными и тяжелыми, что, услышав эти обещания, лицемеры Медины насмехались над мусульманами, говоря: «Они не имеют силы даже для того, чтобы выйти из своих домов, но мечтают о царствах Цезаря и Хосрова». Однако, согласно решению Бога, все эти щедроты были предопределены для мусульман. Поэтому эти обещания были выполнены в свое время. Некоторые были выполнены в последние дни жизни посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в то время как большинство были выполнены в эпоху его халифов, и таким образом они стали источником увеличения веры и благодарности мусульман. Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, также написал об этом следующее. Когда работа была в разгаре, землекопы неожиданно наткнулись на препятствие в виде скальной породы, которую было очень трудно пробить. Отправили за пророком, мир ему и благословение Аллаха, который сразу же прибыл на место. Взяв кирку, он нанес удар по скале. Посыпались искры, и пророк, мир ему и благословение Аллаха, воскликнул: «Аллаху Акбар!» Он ударил во 2-й раз. Вновь брызнули искры, и пророк, мир ему и благословение Аллаха, вновь воскликнул: «Аллаху Акбар!» То же самое повторилось и в 3-й раз, но после 3-го удара и возгласа «Аллаху Акбар» скала раскололась на куски. Сподвижники спросили пророка, мир ему и благословение Аллаха, почему он все время возглашал «Аллаху Акбар», «Аллах велик». «Я нанес 3 удара по скале вот этой киркой», — сказал пророк, мир ему и благословение Аллаха, «и трижды мне являлись сцены будущего величия ислама. Среди первых искр мне явились сирийские дворцы империи римлян. У меня были ключи от этих дворцов, врученные мне.
Во второй раз я видел освященные дворцы в Мадаине, в Персии, и я стал обладать ключами от Персидской империи, врученными мне. В третий раз мне явились ворота Сааны, и мне были вручены ключи королевства Йемен. Все это обетование Аллаха, и я верю, что вы сделаете их реальностью. Враг ничем не сможет вам навредить. Среди чудес, которые произошли в то время, было чудо увеличения количества еды. Вполне возможно, что были и другие чудеса, связанные с едой, однако один из таких случаев описывается следующим образом. В один из таких дней Хазрат Джабир увидел, что у посланника Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, из-за голода к животу был привязан камень, а сподвижники находились там 3 дня и ничего не ели. Хазрат Джабир повествует: «Я попросил у посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, разрешения пойти домой, и он дал мне разрешение. Когда я отправился к своей жене и сказал ей, я увидел в пророке, мир ему и благословение Аллаха, признаки сильного голода, и я не мог вытерпеть это. Нет ли у тебя чего-нибудь из еды?» Она сказала, что у нас есть 1 са, около 3 килограмм ячменя, и у нас также была маленькая овечка. Я зарезал овечку, а жена размолола ячмень. Она закончила как раз тогда, когда я завершил разделку. Я положил куски мяса в котел и отправился к посланнику Аллаха. Когда я уходил, жена сказала мне: «Не позорь меня перед посланником Аллаха и теми, кто с ним». Хузур поясняет, то есть количество людей не должно быть больше, чем то, на которое хватит этой еды. Когда же я подошел к нему, я тихо сказал ему: «О посланник Аллаха, у нас немного еды для вас. Приходите к нам вместе с еще 2 или 3 людьми». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, взял меня за руки и спросил: «Сколько там еды?» Я сказал ему: «Столько-то». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Этого вполне достаточно, и это чисто. Иди домой и скажи своей жене, чтобы не снимала котел с огня и не притрагивалась к тесту, пока я не приду». Затем пророк громко воззвал: «О, люди Рва! Джабир приготовил нам угощение, так пойдемте же с нами». Тогда я повернулся домой, а вслед за мной, опередив остальных, пришел посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. В этот момент мне было так стыдно, что это известно только Всевышнему Аллаху. В глубине своего сердца я подумал, что пришло очень много людей. Клянусь Аллахом, будет позором пригласить 1000 человек на маленькую овечку и 1 саа ячменя. Придя домой, я рассказал обо всем своей жене. Я сказал ей, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, приведет с собой всех мухаджиров и ансаров. Жена сказала мне: «Я же сказала тебе пригласить его тайно». Я сказал ей, что я так и сделал. Жена спросила меня: «Ты пригласил всех или их пригласил посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха?» Я сказал ей, что их всех пригласил посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, на что жена с проявлением веры и искренности сказала: «Тогда ни о чем не нужно беспокоиться. Аллах и Его посланник, мир ему и благословение Аллаха, знают лучше, что делать». Хузур поясняет, такой была вера женщины, искренность которой к тому времени стала даже больше, чем у ее мужа. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вошел в дом и сказал: «Пусть войдут еще 10 человек». Хузур поясняет, то есть он разделил их на группы по 10 человек. Когда она вынесла ему тесто, он поплевал на него и призвал на него благословение, после чего отправился к котлу, поплевал в него и также призвал на него благословение. После этого он сказал: «Приготовьте лепешку и положите ее в бульон. Затем сразу накройте сверху крышкой». Мы так и сделали. Мы принесли бульон, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сам накрыл котел крышкой. После этого, каждый раз, когда он открывал крышку, мы видели, что из котла нисколько не убывало. Каждый раз, когда мы вытаскивали лепешку из тандыра, ничего не убывало из теста. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, крошил куски лепешки, заливал их мясным бульоном и, поднося это блюдо ближе к своим сподвижникам, говорил: «Ешьте». Когда одна группа насыщалась, они уходили и звали других, и это продолжалось до тех пор, пока 1000 человек не съели всю эту еду и ушли. А наш котел кипел так же, как кипел в самом начале. Наше тесто все превращалось в хлеб так же, как в самом начале. После этого посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обратившись к нам, сказал: «Поешьте сами и покормите людей, поскольку все они голодные». Об этом событии Хазрат Мирза Башир Ахмад написал следующее.
В этот раз верный сподвижник посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, по имени Джабир ибн Абдулла, да будет доволен им Аллах, заметил признаки слабости и голода на лице посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и попросил разрешения пойти домой на короткое время. Придя домой, Джабир, да будет доволен им Аллах, сказал своей жене: «Кажется, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, испытывает большие трудности из-за сильного голода. У тебя есть что-нибудь поесть?» Она ответила: «Да, у меня есть немного ячменной муки и одна овечка». Джабир, да будет доволен им Аллах, сказал: «Я зарезал эту овечку и замесил из муки тесто. Затем я сказал своей жене: ты приготовь еду, а я пристану перед посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и попрошу его прийти к нам». Моя жена сказала: «Послушай, не позорь меня. Еды очень мало. Не приводи слишком много людей вместе с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха». Джабир, да будет доволен им Аллах, продолжает рассказывать: «Я пошел и почти шепотом сказал посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха: «О, посланник Аллаха, у меня есть немного мяса и ячменного теста, и я попросил свою жену приготовить еду. Я хочу попросить тебя прийти с несколькими товарищами и поесть у нас дома». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Сколько у тебя еды?» Я ответил, что у нас есть столько-то еды. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Этого достаточно». Затем посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, огляделся вокруг и громко крикнул: «О, ансары и мухаджиры! Пойдемте, Джабир пригласил нас на трапезу. Пойдем и поедим». На этот голос около 1000 голодных сподвижников присоединились к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, наставил Джабира, да будет доволен им Аллах: «Быстро иди домой и скажи своей жене, что пока я не приду, она не должна снимать горшок с плиты и начинать печь хлеб». Джабир сразу же поспешил домой и сообщил об этом своей жене. Бедная женщина очень забеспокоилась, потому что еды должно было хватить только на несколько человек, а поскольку людей было очень много, она не знала, что делать. Однако, когда пришел посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, он очень спокойно помолился и сказал: «Теперь начинай печь хлеб». После этого посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, начал медленно раздавать еду. Джабир, да будет доволен им Аллах, рассказывает: «Клянусь той сущностью, в чьей руке моя жизнь, этой еды хватило на всех, и все наелись досыта, а наш горшок все еще кипел, а тесто не было израсходовано полностью». Об остальном, относящемся к битве Урва, иншаллах, я расскажу в следующий раз. Я продолжаю обращать ваше внимание на мольбы, поэтому обратите на это особое внимание. Пусть Всевышний Аллах укрепит нашу веру. Пусть Всевышний Аллах спасет всех мусульман Ахмади по всему миру, особенно в Бангладеше и Пакистане, от всякого вида зла. Пусть Всевышний Аллах спасет этот мир от огня, к которому он быстро движется. Пусть Всевышний Аллах смилуется над нами. Всевышний Аллах — обладатель всех сил. Если эти люди уже сегодня обратят свое внимание на исправление, Всевышний Аллах может избавить их от неприятностей. Пусть Всевышний Аллах дарует им мудрость и понимание. Аминь. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر